Жены, которые тащат на себе всю семью, умирают раньше всех. Минус 10-20 лет жизни. Хронический стресс от бесконечной ответственности. Она думает о детях постоянно. Как накормить, как одеть, как оплатить школу. Кортизол зашкаливает, сердце изнашивается. И это не подвиг, это медленное самоубийство. Такие женщины думают: ничего, платье себе потом куплю, к врачам потом схожу, спорт потом. Но потом не наступает. Наступает рак груди в 40 лет или инсульт в 45. Муж остается вдовцом. Дети без матери. Зато она была идеальной женой и мамой.